Бисмиллахи рахмани рахим, вальхамдулиллахи роббил алямин, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Полгода назад я делал запись о том, что в дом моего отца прибежали наши ингушские манкурты, выслуживающиеся пред кровавым режимом товарища Путина. Тогда это было связано с тем, что меня как бы обвиняли в причастности к комитету ингушской независимости, задавали ему вопросы по этому поводу. И на тот момент я не состоял в комитете. Я уже тогда выразил свою поддержку ему, но в самом комитете я не состоял. Алхамдулиллах, прошло недолгое время после этого, и братья с Кино вышли ко мне на связь и пригласили к совместной деятельности. Я, не раздумывая практически, выразил свое согласие, и с тех пор, алхамдулиллах, двигаюсь с ними. Соответственно, риски повысились. Ну и пришел день, когда очередной раз к моему отцу нагрянули эти всякие холопы. В общем, я об этом узнал совершенно случайно. Произошло это неделю назад, как я буквально вчера узнал. Узнал не со слов отца, не со слов ближайших своей родни, со слов других людей. Потому что для своей родни я стал, естественно, токсичным. В общем, что хочу сказать. К отцу нагрянулись, маски-шоу, провели обыск по той информации, которая мне была предоставлена. Вследствие обыска нашли якобы оружие. Я понятия не имею, так это или нет. На самом деле. Ну и повесили на него, соответственно, ему дали условный срок. Очевидно, что если бы я не занимался тем, чем я занимаюсь, то никакого бы дела не было никому до моего отца, как не было все предыдущие десятки лет, которые он прожил последние годы в Ингушетии. Что хочу сказать. До того, когда я вообще зашел в комитет, я уже начал вести блогерскую деятельность. Я понимал, что я озлоблю представителей власти в отношении себя. Я об этом сказал отцу, имея в виду, что я начинаю этим заниматься. И никогда не проси меня перестать это делать, потому что это будет бессмысленно. Потом, соответственно, произошли вот эти события, что образовался, хвала Аллаху, комитет ингушской независимости, о коем я мечтал всю свою сознательную жизнь. Когда я в него вступал, я понимал все риски. Я понимал эти риски до вступления в него, и тем более я понимал их на момент вступления. Вообще на эту дорогу становится не для того, чтобы в нее убегать из нее. Я это все понимаю и говорю вам, манкурты, что бы вы ни сделали, это ничего, кроме о вашей сущности, во-первых, ничего не скажет, во-вторых, вы ничего не добьетесь. В этом всем вина вся ваша сущность, вся ваша слабость. Да? Вы не способны сами пока ничего сделать. И пытаетесь, как последние твари, трогать людей, трогать родственников, семьи, зная, что это обычно в нашей среде вызывает вот такое вот чувство. Чувство, конечно же, во мне присутствует, но моя дорога посвящена устремлению к довольству Аллаха. Если бы, конечно же, не этот аргумент, то вы такими действиями могли бы на меня повлиять. Но моя жизнь посвящена великому делу, которым я приближаюсь к Аллаху, посредством которого я приближаюсь к Аллаху. Поэтому ваши все возможные дальнейшие действия, они тщетны. Ищите меня, ищите подобных, таким как я. В свое время придет расплата не в этом мире, так в другом. А люди пускай видят, какие вы ничтожные, особенно, субханаллах, особенно люди, говорящие со мной на одном языке, на одном родном ингушском языке, носящие наши фамилии в том числе. Вы мерзкие, вы безумно мерзкие холопы, вот рабы. Я даже не знаю, как вас определить, настолько вы мерзкие, субханаллах.
просто вот за ничтожную цену продающие все и вся. Чтобы услужить кому, субханаллах? Чтобы услужить людям, государству, которое из века в век, просто из века в век, раз за разом гнобит ваш народ всеми возможными способами. И вот кем нужно быть, чтобы в угоду этим подонкам становиться подонком самим. На этом завершаю. Вальхамду лилляхи Раббил Аламин.